Роботу вісімнадцятиї конференції камінкарівської районної організації партії регіони оголошують. Неужели мы сегодня испугаемся двухмесячного стояния на Грушевского, каких-то там 500 озлобленных майданщиков и 10 тысяч человек, которые вообще сами не знают, зачем они туда пришли. Поэтому единственный у нас вариант только быть вместе и быть рядом. Пока мы сила, пока мы вместе, с нами будут считаться. Там, где нет единства, там, где люди разобщены, как это мы видели на примере некоторых областей, где эти нацисты зашли в, областную администрацию, заходят в районные администрации, заходят в сельсоветы и делают то, что хотят. Здесь они боятся хозяйничать, потому что тут мы едины, и каждый может получить по заслугам. Готовы драться с нацизмом за свою землю. Друзья, за нашу традицию, перед началом работы нашей конференции Вами вручити партійні квитки нашим новим членам партії. Ком'єнтерська партійна організація Пінонік Валентина Миколаївна. Пожадай Анатолій Олександрович.